Здравствуйте. На молодежном сленге свистеть – это значит употреблять наркотики, вызывающие именно психическую зависимость. Экстази, амфетамины и прочее. Но у меня это слово ассоциируется, конечно же, с лицемерием, ложью и лукавством. Также человек, который не контролирует свои действия и проявляет чрезмерную агрессию, тоже, по моему мнению, свистит. Оля очень хороший человек с очень сложной судьбой. И на мой взгляд, шансы выбраться из этого дерьма у нее достаточно высоки. Безусловно, дополнительную проблему составляет ее слава. Я им выдвинул ряд условий, которых они должны придерживаться. И дабы не было спойлеров, вы узрите это в будущих сериях. Положа сердце на руку, для меня это вызов. Однажды я решил попробовать сменить ряд своих эгоистических ценностей и пожертвовать некоторую часть своего времени и своих сил ради, казалось бы, обреченных людей. Опыт превзошел все мои ожидания. За каждым бездомным стоит такая судьба, что вся ваша жизнь вам покажется раем. Конечно, это не значит, что надо быть альтруистом. Себя уважать необходимо, но возможность поделиться чем-то с другими, наверное, и есть тот кирпичик, которого не хватает многим из нас, чтобы стать человеком. В предыдущей серии. Она молодая, да? 48. Вы не Ольга, да? Ольга Ольга Васильевна? Васильевна. Что, 2 и более? Мне эта каша в зоне вот так. Я сварщик-арматурщик. Я не монах, ты не подумай, я не монах. Бухал за мой счет. Заебали. Я даже порой забываю, с кем я сплю. Я всю мошонку разозрала. О! Рекламы. Что за улыбки? Что за улыбки? В мое день рождения я сам отмечу, как хочу. Да, блядь! Головы отрывают голубям? Короче, знаешь что, он отлавливал. А кто? Подождите. Ну, помните, тот жирненький, полненький? Да. Заносят в подъезд, в коробку, там тушки. И сюда тушки. А я думаю... А здесь что, тушки? Я тут тушек не видел. Ага, это мы убираем. То есть это дети отрывают головы голубям? Это не дети, это уже изверги. Давайте я вам дам на семечки, и вы все отсюда уйдете. Тихо, не кричите, не кричите. Что мне дают? Тихо. Это нам всем, нам всем. Все. Это на всех хватит, бегите. Федорович ушел в этот самый в отпуск. А что там? Вот это все позабрасывали я. И А так, когда он в отпуск ушел? месяц назад. Федорович? Да. И Так вот я его позавчера видел. Сережку сдох. Романыч сдох. Вот я тут мою, да, убираю, там, веничком. У меня 2 высших образования. Он ведь у меня был в подчинении. А вы мне сдачи? Эти сдачи вам. Все ваше. Ну, честные. А? Честные. Вот. Честные, молодцы. Да, так они в моем доме живут. Я выхожу, они на меня слетаются, давайте семечки. Но вы смотрите, вы же сами как бы, виноваты от того, что вот так получилось. Нет, я ничего не виновата. Я их всех спасала до последнего. Если у вас Федорович был в подчинении, как же потом получилось, что он там, а вы сейчас здесь? Я подошла и говорю: Федорович, у меня родился внук. Можно я тебе в ноги поклонюсь? Вот это вот запомните навсегда. И Да, я не могу понять, при чем тут в ноги поклониться и то, что... Чтобы он меня взял на работу. Сейчас Ольга вернулась, она зарезала вот этого, которого вы говорите, там ее там хотела изнасиловать. Извините, как изнасиловать, если она ему воткнула нож? Вы мне такого не рассказываете. Но она ж нормальная женщина, вроде бы. Какая нормальная, она мне 2 оправы выбила. Ну, может быть, задел. Ну, я с ней поговорю, узнаю, что так. Ни в коем случае не касаться. Это ответ. То есть она свистит, вы думаете, Да. Наталья, скажите, а вы сегодня видели Руслана, вот этого лысого? Помните, который здесь сидел? Только он тогда не лысый был. Подождите. Валера был. Руслан уже убили. Убили, да? Да. А что случилось? Короче, так это вот 40 дней будет. 40 дней? Да. Так это что, выходит, что я с покойником общался? Ну, шевелюра такая была.
ведь его убили. А вообще он порядочный был. Так как его убили? Скажите, пожалуйста, расскажите. Что случилось? Короче, он, сейчас скажу, женщина была, она приехала на машине, он говорит, я такие бешеные деньги. Я говорю, хорошо, что вы отдали. Приходит. Понимаете, я там кую эти все, вы знаете, вот сегодня вспоминал, думаю, 40 ему дней или 30, ведь скоро ему 40 дней будет. 16 числа умер. Так это Качан. Качан, я про Качана говорю. Роман Сергеевич. Да. Я вам про Руслана говорю. А Руслан это кто? Руслан, это который, помните, здесь сидел еще вам, вы на него уебище там. Помните, вот тут вы его там... Так он, слушайте, он, по-моему, еще живой. По-моему, Или его тоже убили? убили. И его убили? Да, его первого убили, а потом... Потом уже Качана. Качана, понимаете, что? Я чего и орала, говорю, иди отсюда нахуй. Подождите, Валеру, что ли, путаете? Руслан здесь сидел. Валера, который сытся, да? Да. Нет, это электрик. Электрик это и есть электрик. Я- Качан – это Руслан. Нет, это Рома. Рома. Нет, вы путаете. Я путаю. Да, вы путаете. Качан – это вот, ему будет скоро 40 дней. Да я не спорю. Это которого я на хуях. Да. Который там за вашего брата, что вы летали в Питер. Вы же не летали никуда, правильно? А сколько лет ему? Кому? Руслану? Руслану 42. А, нет. Это все потерянный авторитет. И вообще, я почему материлась? Потому что говорю, ты в свое время, мы тебя таскали. Давай. Нет. Вообще я его уже неделю не вижу. Ну вы говорите, что убили его. Ну, убили. У вас там что, спиртик есть? Взяли к себе? А что, у вас что ли? Нет, я не любитель. Ну, я тоже. Ну как не любитель? Я же вижу, что вы выпиваете. Да я и знаю, мы же с вами знакомы. Брат-то ваш нормально все? У У брата? брата все нормально. Он приехал, говорит, все, нахер, уезжаем в Санкт-Петербург. Я говорю, подожди, надо же это... Убраться хоть. Ой, да пошли не все нахуй. Я не могу год пенсию получить. 1500 и 200. Фотоморду. А где вы зиму будете проводить, как вы думаете? Так у меня квартира есть. У меня внук. Все. По-моему, у вас нет квартиры. Может быть, она есть, но вы там не живете. Я отписала. Когда мне пианино мое выбросили, вот тут я говорю, я его сейчас буду убивать по девочке. И свою дочку за пианино. Зять! 4-жды женатый! Ебанутый в рот! Ой, его с балкона сбросили вместе шуруповертом, говорю, ну все, ты пропал. Он вчера отмыл Марк-2. Я говорю, это Марк-2 твой, что ли? Это моя дочь купила. Я говорю, сейчас я тебя буду убивать. 4-жды женатый. Его последняя жена вместе с шуруповертом, блядь, с 4-го этажа. Говорю, как тебя, блядь, не убила? Я говорю, я сейчас буду убивать. И ну не убили его. Ему так, я, короче, взяла топор, как ёбнула. Очнулся, говорю, я говорю, за машину во хуй сядешь, блядь. Я тебя, блядь, устрою, Варфоломеевскую. Я взяла топор и обухом, как его еще раз ёбнула. Добила. А куда труп? Избавилась от трупа? Нет, он А куда? очнулся, говорю, В смысле, вы же говорили, добила. я говорю, поступайте на высшее образование. Вы, получается, вы его обухом добили? Не, А- я вот качала. А откачали, а потом говорите, давай получай высшее образование? Я его топор развернула, как ёбнула. А потом, когда он очнулся, вы ему сказали, иди получай высшее образование. Я говорю, какого хуя ты, блядь, маячишь? Зачетку 5000 кладет, 5. 5. Потом вдруг, блядь, не хватило 1000. Он прилетает, говорю, за такси, блядь, заплати. Вот что не отнять, умница. А что вы тогда его смертью желаете, если он умница? Так он же мне лицо сшивали. Он как ёбнул у меня вот А чем? топором. Вы что думаете, я обухом? Я говорю, ну я тебя, блядь, устрою.
Но он получил высшее образование? Получил. Так у вас 2 высших образования. Да. Так идите заработайте. Так я не могу получить, потому что у меня... Что? Что? Пошлите. Брат на ту летает. Он, когда прилетел, говорит, твой брат на ту летает, посыпь на снег, а он не тает. Вот это Оля, вы ее так славите. Она ведь мне выбила оправу. Я сейчас не могу восстановить, понимаете? Видела меня, перебежала через дорогу, как ебашила. Да, я не могу получить 100 тысяч. Так вам и не надо? Вам и не надо 100? Как? А паспорта? Да что паспорт? Паспорт же 1500. Подождите, 200 рублей фотоморда и 1500 штраф. Мне даже портал открыли, там одни мужики лежат. Они разведенные, понимаете? Но живут вместе. Да. А внук у меня Внуку сколько лет? 3 года. А как звать? Роман. Ромашка? Ага. А у вас одна дочка? Ну, было 5 сыновей, погибли. Сыновья все погибли? А что случилось? Так получилось. Я говорю, доча, очаг твой, квартиру тебе отписываю. Все отписываю. А квартира принадлежит мне и моему брату. Я говорю, Сережа, он говорит, согласен. Отписывай все, что можно. И папа-то у меня был начальник таксомоторного парка. Я говорю, Сережа, какой таксомоторного? 154М. Я все платила. Мои родственники позвонили, а я же всем установила отцовство. Двойняшки. Я говорю, надо же деньги получать. Я говорю, пенсию я им всем установила. И я, как дурочка, сижу одна в зале суда. Он говорит, а что вы сидите? Говорю, да мне же... Вас судили, да? Да при чем здесь? Отцовство надо было устанавливать. А, ну я думал, вы сидите там. Да прямо, я сижу 2 часа, блядь, никто не приходит. Я там и в шубе, там... А вы предупредили, что придете сами? Да, Может, суда и не было, а вы пришли. Нет, какие суды? Ну вы в суде сидели, говорите. 82-й год. Не было судов тогда? Да, ну, вот вы представляете, двойняшки родились. Надо же пенсию назначить. А зачем вы в суд ходили, я так и не понял. Установить отцовство, чтобы В пенсию... смысле, а вы не знали, кто отец ребенка? Да прямо что его застрелили. Вот здесь, да? Да, здесь я жила, и здесь я работала. В этом доме ты его убила, да? Да. В сердце 7 сантиметров. Зато в приговоре написали, нанесла профессионально снайперский удар. Курицу даже бошку отрубить не могу. Вот моя собачка идет. Это свидетель моего 105-го преступления. Он Кузя, рыжий. Он за машиной бежал. Один хвостик вот так прикрылся, а теперь ему уже лет 15, наверное. Ну ты что здесь делаешь? А? Поссать пришел, что? Нет, там сучка гуляет. Радовались, все. Видишь, растет. Одна, вторая вон. Вишня? Да. Да, сырости пиздец, конечно. Ну вот здесь вот, понимаете, как встать тут? Ветки не обламываю, чтобы не видели, что там, ну. Маскировочка. Это у них будка, вот здесь. Здесь вы спите, да? Вот здесь вот я сегодня... А если дождь? Так а он все мокрый, если дождь. Это я сорвала клеенку со психу вчера. В общем, вот как-то так. А вот это вот все, вот это вот бардак, тряпье, не тряпье. Подушки мои, да, принесла, они намокли, я их выкинула. Я где сушить должна? Ну, кстати, нет ванизма, блядь, как у этих. Вот он тазик, мы постоянно... Да я тут прибираюсь, я не могла вообще. Я встала, он пришел от Федоровича, говорит, Оленька, тебе чай дали. Вот еще в кружке, вот его чай. Оль, попей. Но я с бутылки не могу пить. Вот. Накапало все. А вещи где хранишь? Чтобы они не мокли, все нет. Чтобы они не мокли. Вот так вот заматываю. А. 10 пакетов. Понятно. В целлофан, короче. Конечно. Там туалет, да? Вон он. Угу. Да. Вот здесь делов много. И здесь так спокойно. Ни рож этих не видишь. Комары, да.
Вот, посмотрите, что у меня здесь. И паста зубная, и щетка, и косметика моя, и станочки Славины. И сейчас он бриться будет. Пиздил кто-то мы. Сканвор догадайтесь. Да это бумага туалетная. Ножниц нету. У меня очков нету, я бы погадала, я люблю это. О, еще знаете, что у меня есть? Че? На случай, ну, этих гостей нечаянных. А я их в пакете таки держу. Вы здесь сколько получается? Пару месяцев, да? Второй месяц. А, второй месяц. Ну, без происшествий, да? Да здесь никто из них не тронет меня никогда. Не-не-не, залетные, может. Ну, они не знают, они Нет. полезут. А я и мне все знают. Все знают. Тут вообще батонится просто, да? Ну, не, он на охране лежит. Вон Слава караулит. Лайма она моя. А это вот. Волк мой. Волк, сюда иди. Я его своим массажкой расчес. Ну и что? Сюда под Как ноги, мордой сказал. ткнет, и все, и упасть готов. Присел. Сядь. Сядь, сказал. Лапу Лапку. дай. Мне вообще ум. Любую физическую работу я могу исполнять. Мне не надо бы вообще в столовую, точно я не пойду. Вот эти запахи все, ну, Еще что можно? Где-нибудь уборщицей, да, куда-нибудь? Чё? да. Дворник, уборщица, любой. Вот, ну Ну вот как вот вы бы зимой, блядь? Вот как вы Да думали? я не зимой? буду здесь зимой. А где ты будешь? В реабилитационный поедешь? К сестре? Нет, туда я никогда не уканусь. Нет, да. нет, К сестре поехать собиралась? нет. Ну а что думала? Расскажи мне. На работу я хотела, и мне, ну, как бы, мне помощь обещал Федорович. Мне чуть-чуть хотя бы просто меня подтолкнуть. Ну, Я же как вышла, я даже вот эти документы просто их отдала, и все. А ведь полагается помощь соцзащите какая-то после освобождения. Я по концу, без надзора, без ничего. Вот подчистую просто вышла и пошла. лысый который. Подстриг которого я. А, это? Да, мы его сегодня видели. Видели, да? Понимаете, Я что- когда вот работал у Федоровича сегодня. Понимаете, Утром, что да? он сделал, как он опозорился, мама дорогая. Че он опозорился? Расскажи. Веду туда, ну вы же были у нас там. Ну да, лес конечно. этот, да, Был. и вот идешь, и вот эти там стоят бачки эти мусорные. Ну, эти он сидит рядом с этими бачками мусорными. Ну-ну-ну. Я туда никогда не, я даже не нырну, я даже собакам там не беру кушать. Хотя там элитный дом, и выкидывают много чего, ну, такого нормального, да? Он сидит тут же. Просто сидит, вот этот весь мокрый, грязный, страшный, лысый, уже подстриженный. И ест. Я только увидела его, а саму трясет вот так вот от холода, еще мокрая вся. Я увидела вот эту ситуацию, его захватила за загривок вот так вот. Пинками оттуда, я говорю, скотина, ты несчастная. Ты зачем вот это, здесь дети, а там дети. Короче, то, что он сидит прямо у помойки, Да то, что, да? ну, в смысле, ты отойди, если ты так сильно оголодал. Ну, отойди оттуда, ну. И выдергиваешь. А он, как ты говоришь? Ну, как гусь, понимаешь, это. Ну, вот, подошел вот так, ну. Вот, подошел, траву дергает вот так. Я говорю, ты что? Так не надо. Под полем берешь, выдергиваешь. Тяпку. Тяпку вообще другой стороной перевернула. Говорю, в смысле ты Может, он исполнял под дурачка не просто? исполнял, не умеет, серьезно не умеет. А он правда в этом работал? Кузовной ремонт, да? Да. Правда, правда. Здесь вообще жил, я тебе что привела, я тебе очень хочу сказать, я его найти не могу. Соловьев Александр. И тут стояло 2 гаража. Что от них осталось? Как они там жили, ты видишь? Сколько тряпья. Зачем вы с одной помойки тащите на другую? Вот их и сожгли, наверное, то, что они тут, да? Потому что да. А может, он тут и зажмурился? Не-не-не. Нет? Живой? Он живой. Там еще с Красноярска петух, оказывается. Его полгорода ищет. Петух прям? Опущенный? Да. А кто его ищет? И в итоге полгорода заполоскал. Ну, женщины спрос какой? Никакой. А мужики-то пили с ним нормальные даже. Он же такую тему двигал, что он будет королем бомжей. Король бомжей. Да. Серьезно. Это смешно так звучит, но это прикольно. Ну, Король бомжей. вон там. Фу, блядь, уже отсюда вонища.
кислятиной какой-то. Там, Люк, пойдем. Ты щас Пойдем, пойдем. заснимешь такую картину. Фу, блядь. Ладно, я потерплю. Говорила. Эксклюзив. Ребят, вонище просто... Мама. Блядь, я сейчас блювану. Все. Что там есть кто-нибудь? Народ! Дома нет никого. Что-то есть, мне кажется. Ты представляешь, какие здесь жгли? И что там вообще делается? Фу. Вот. Это они как на солнышко выходят. Ну вот, все. Вот. Там же в туалет ходить, там же спать. Живет здесь Сережа в основном. А вообще приходит кому не видно. Погнали отсюда, выходим. Ай, Вонище, блядь. спрятался, конечно. Что-то с бабенками здесь. Тут только не контуется. Вот этих сожгли, вот этого вот Гондураса. Мне прям поймать его. А зачем он тебе нужен? Очень нужно. С какой целью? Немного пакости сделал. Они просыпаются, у них первым делом им надо похмелиться. Конечно. Нашли хоть там чуть-чуть, там на 100 миллилитров. Вот тебе колясочка. Уже сними. Ну, нормально. Это молодой папаша. Ну, дальше кто куда, кому как. По точкам там Кто что-нибудь по искать. точкам, кто где-то завалился на день. А потом вот и вот так вот каждый день, понимаешь? Каждый день. Порой спроси, какое число, либо какой день, либо как тебя зовут, он даже порой путает. После праздников они идут Ну, по конечно, набережным, там же места, где скопление кто-то людей, да? где-то что-то Ос- потерял, по Оставил, пьянке. да? Кто-то не допил. Ну, все это собирается, допивается. И вот такая вот фигня. Что там только не находят на этой набережной. Я сама там золотые часы нашла. И куда их дело? Цыганин продал на рынке. Почем? 1000 рублей. Так это было в 2003 году. На его мать? Да. Ну, что-то там то ли наорал, то ли что. Но он ее не бил, не насиловал, ничего. Короче, нагрубил. Они его поймали в парке, в Зее, город Зея. Это ему было 14 лет. 14 лет с другом, со своим подельником. Ему 16 было, тому подельнику на тот момент. Все, этот берет ножик и пошел на разборки с этим мужиком. Поймали они его в парке. Завалили? Ну, завалил Славка. А, Слава, да, именно? Да. Подельник испугался и убегает. А этот в шоке, что тот сейчас побежит, его сдаст. И валит своего и подельника тоже, нахуй. Ни хрена себе. Вот такая вот история. Он за ножик вообще не берется до сих пор. Даже вот так колбаску где-то купим, где-то что-то. Я говорю, Слав, порежь помидор, порежь. Не, сама. И за двоих ему 10 да, дали. Ну, а ты потолок. Это максималка, да? Это потолок для малолетки. Нет, да ему больше бы не дали. Ну и все, и пока он сидел, сестра сводная, мать умерла, 43 года, сердечный приступ. Пока он сидел, его-то, естественно, выписали, а сестра квартиру продала, в Зее у них была квартира. Он когда приехал, ему открывают совершенно другие люди. Он где сестра, где Юля или вообще. Ну, короче, вот такая вот ситуация. Что у него было с зоны заработанного своего, не пошел во все тяжкие, короче. Гастролировать. То во Владивосток, то там, то сям. Есть сигареты или попить что-нибудь есть? Да и ладно, что ты, а что, стыдно металл тащить или что? Да, нет, он в белой футболке был просто. Он ее снял. Ну и ладно. Это не запрещено, блядь. Нет, ну чтобы не испачкать. Ну и хорошо, не стесняйся, что ты, блядь, стесняешься. Да он мало нет. Нормально. Они вообще молодцы. Молодцы, да? Вообще- Ты их знаешь лично? А почему нет? У меня с ними конфликтов нету, ни с ними. Что, курить есть? Сколько у вас сигарет? Одна. А где Леня? Я вчера Леню видел с Леной. Они куда-то Они где-то, короче, в барак какой-то там убежали, через окно залазить туда, в барак. и живут там, да? Переехали, Вот короче. это высокая, которая? Вы с ними не общаетесь теперь? А телефон ее все-таки, Чечен, рассказывай. В смысле, телефон-то ее, но И сим-карта на нее оформлена? У нее то, что паспорт, нет? Нет. А чья сим-карта? сим-карта Лехи. А, на Леху, да? Леха мне ее дал. У тебя есть пачка же? У него пачка осталась?
Ты будешь курить? Я бы им с пачкой бы половину бы дал. У вас же некуда положить, поломаете, да? Держи. Мне только прикурить. Ну тут, Где металл нарыл? а? Где нарыли? Спиздили? Да ну вон на востоке кровлю меняли. Мы сейчас с тобой А. шли, я просто не стала брать, я могла забрать. Надо было взять. Алюминий. Ну, здрасте. Добрый вечер. Держи. Не, у меня есть свои. Ты куда это несешь? Туда, да? На Горького? В Лехе, Мартыну? Так что, ты сейчас туда, на Горького? Да, мы там, если стопорнемся, там, да, чуть-чуть. Только если вы недолго. Тебе что надо купить? Вот в чем ты нуждаешься? Ой, Скажи, обувь. первая обувь еще. Стираю, одеваю мокрую. Кого? А, плавки? Нет у меня сменки. Короче, я тебе дам 500 рублей, купишь себе плавки Я сейчас на каньон зайду. и ботинки. Хватит тебе 500? Здравствуйте. Вы посмотрите, что я себе купила. Почем взяла? И носочки, да, взяла? 50, нет, носочки у меня были. 350? Да, стоит. А что мы взяли себе покушать? Портвейн взяли.